Привет, с вами Каска. В этом ролике вы узнаете, как слегка повысить FPS в Rust, а также избавиться от лагов и фризов. Долго вас задерживать не буду, сразу переходим к настроечке в самой игре. Как всем известно, настройки графики влияют очень так неплохо на FPS в Rust. Поэтому залетаем в игру, нажимаем настройки, первая вкладка настройки, поле зрения. Тут оставляем по дефолту, либо ставим так, как вам удобнее. Это может быть 90, 80 и так далее. Нас же интересует следующее, это опускаемся вниз и находим физика. Максимальное количество обломков мы ставим на 0. Далее переходим на экран, разрешение. По дефолту оставляем по соотношению к вашему монитору. Если у вас ПК слабенький, то разрешение можем понизить. Допустим, на 1280 на 720. Картинка, конечно же, будет пиксельная, но FPS прибавится почти в 2 раза. Вертикальная синхронизация. Для шутеров лучше всего отключать. Ограничения по FPS. Я лично делаю ограничение на 100 кадров и нажимаем применить изменения. Ну и конечно же немалая часть зависит от винды. Могут быть сборки с майнерами, вирусами, поэтому я уверен, что рано или поздно абсолютно каждый задумается о приобретении лицензионного ПО. Особенно если вы только-только собрали вашу систему и боитесь как-то накосячить. А накосячить можно по-разному. Давно не секрет, что использование крякнутой винды либо того же офиса как минимум заставляет вашу систему работать не на все 100%. Поэтому хочу порекомендовать своих надежных партнеров. Это интернет-магазин L-Store, который работает на рынке более 10 лет. Сколько? За это время у них появился большой ассортимент различных лицензий на Windows, Office и антивирусы. Самое главное, это моментальная доставка купленных ключей на электронную почту, большой выбор способов оплаты, а также гарантия на все продукты. Цены на лицензионные ключи по доступной цене. А также ребята из L-Store специально для моего канала, а точнее для вас, подготовили промокод со скидкой до 15%. Oh my. Сейчас это лучшая возможность, чтобы приобрести Windows, Office или антивирус. Пару кликов и ключик у тебя на почте. Nice. Переходим на графика. Я для вас подготовил, так сказать, 2 пресета. То, что у вас сейчас на экране, это больше для средних и выше ПК. То есть неплохая картинка с высоким FPS. Качество графики ставим на 4. Масштаб отрисовки 1. NVIDIA DLSS. Если ваша видеокарта поддерживает DLSS, то есть RTX серии, то выбираем баланс. Качество теней 0. Каскады теней, но каскад. Источник теней 1. Вода 0. Отражение в воде 1. Отражение окружения 0. Качество шейдеров 600, дальность прорисовки 1200, дальность теней 150-200, антитропная фильтрация, ставим единичку, отображение 1, деформация травы, выкол, режим NVIDIA Reflex, on плюс Boost. Если есть проблемы с FPS, то можем поставить чисто on, либо вообще отключить. Измеритель задержки тут по желанию, качество частиц, объектов, деревьев и так далее. Объекты и деревья ставим на 100, все остальное ставим по нулям. Эффекты, все эффекты отключаем, кроме глобальное затемнение и резкость, хотя это тоже по желанию. Ну и в разработке тоже все это отключаем. Теперь же пресет для слабеньких ПК. По сути мы меняем это качество графики на 2, DLSS. Скорее всего видеокарта не RTX серии, значит мы отключаем. Если RTX, то конечно ставим баланс, либо максимальная производительность. Все это ставим по нулям. Шейдеры 600, дальность прорисовки там 800-1000, дальность теней от 50 до 100, дальше по нулям, то же самое, NVIDIA Reflex. Скорее всего вам придется его отключить, потому что может кушать неплохо FPS. Ну и качество моделей оставляем в принципе так же само, тут уже можно подкрутить вдруг чего, если по FPS будут проблемы. Ну а так в принципе оставляем по дефолту. Эффекты. Глобальное затенение выключаем, резкость по желанию. Разработки тоже все это отключаем. А теперь команды для консоли. Как зашли на сервер, нажимаем F1, пишем gc.buffer. Здесь нам предлагает 256, то есть то, что у нас установлено. Мы же пишем число в зависимости от памяти. Но для начала можете попробовать написать это 2048. Если будут проблемы, то просто делим на 2, то есть 1024 и так далее. Дальше нажимаем Enter. Кстати, данные команды я оставлю в описании под роликом. Далее мы копируем следующую команду. Копировать. Нажимаем Вставить. Physics Steps. Тоже копировать. Вставить. Graphics FOV Scale. Копируем. Нажимаем PKM Вставить. И клиент тоже копируем. Нажимаем Ctrl плюс V и Enter. Что эти команды делают, для чего они нужны, можете загуглить, либо где-нибудь здесь на экранчике я напишу, для чего нужен буфер, Physics Steps, FOV Scale,
клиент и так далее. После настроечек графики плюс команд для консоли, у вас игра должна стать более стабильной, плавной, может быть чутка больше FPS. Если это не так, то нам нужно сделать быструю и небольшую работу с оптимизацией винды, которая естественно уменьшит нагрузку на процессор и сделает приоритет на игру. После того, как настроили графику в самой игре, мы качаем архив по ссылке в описании и перекидываем папку на рабочий стол. Здесь у нас есть две папки: приложение MSI Util V3 и схема питания. Давайте сначала откроем схему питания. Если вдруг у вас уже есть схема питания максимальная производительность, тогда пропускаем этот пункт. Если же нет, то копируем команду, нажимаем PKM, копировать, PKM на пуск, Windows PowerShell администратор. Да, нажимаем Ctrl плюс V и Enter. Закрываем, нажимаем поиск, пишем панель управления, электропитание, показать доп. Схемы и ставим галочку на максимальная производительность. Если нужно будет ее удалить, просто нажимаем настройки схемы электропитания, удалить схему и ОК. Теперь открываем Steam, библиотека, находим Rust, нажимаем PKM, свойства, убираем галочку с игровой кинотеатр, переходим на локальные файлы, нажимаем обзор, находим приложение Rust, нажимаем PKM, свойства, совместимость, ставим галочку на отключить оптимизацию во весь экран, далее изменить параметры высокого DPI и ставим галочку на режим масштабирования, нажимаем ОК, применить и ОК. Теперь же мы копируем путь к самому приложению, нажимаем PKM, копировать, поиск, пишем настройки, графики. Если у вас есть аппаратное ускорение, тогда можете его включить. После всех этих настроек сделайте перезагрузку вашего ПК. Нажимаем обзор, вставляем наш путь, Ctrl плюс V и нажимаем Enter. Приложение Rust, добавить, параметры и ставим галочку на высокая производительность. Сохранить. Снова нажимаем поиск, пишем диспетчер устройств. Здесь мы ищем системные устройства, опускаемся немножко вниз и нас интересует высокоточный таймер событий. Нажимаем PKM и у вас здесь будет написано выключить устройство. То есть нам нужно его отключить. В очередной раз нажимаем поиск, пишем Xbox Game Bar, если он у вас конечно же есть, если нет, то пропускаем этот пункт. Нажимаем настройки, создание клипов и здесь обязательно отключаем галочку с записывать в фоновом режиме во время игры. Закрываем и закрываем. Теперь нам нужно сделать быстренькую настроечку вашей видеокарты. Если видеокарта от Nvidia, нажимаем PKM на рабочем столе, панель управления Nvidia, переходим на параметры 3D, здесь мы ставим галочку на пользовательские настройки с упором на производительность. Переходим на управление параметрами 3D и делаем настроечки такие, как и у меня. Анизотропная фильтрация. Если ПК у вас слабый, можете ее в принципе отключить. Вертикальный синхроимпульс. То же самое. GP Rendering OpenGL. Выбираем нашу видеокарту. Затемнение фонового освещения. Для слабых ПК просто выключаем. Частота обновления вашего экрана. Высшая доступная. Размер кэша шейдеров. По умолчанию для драйвера. Режим низкой задержки. Снова же, если ПК слабый, то лучше отключить. Потому что так или иначе оно может кушать FPS. Не так много, около 5 кадров, но тем не менее. Режим управления электропитанием. Выбираем режим максимальной производительности. Теперь опускаемся в самый низ, находим фильтрация текстур качества. Выбираем высокая производительность. Анизотропная оптимизация и трилейная оптимизация, мы ее обязательно включаем. И нажимаем применить. Переходим на настройки Surround. Нас интересуют настройки Physics. Если у вас видеокарта мощнее, чем процессор, тогда выбираем нашу видеокарту. Теперь нажимаем на информация о системе и находим интересный параметр. Называется ReBar. По дефолту он у вас будет отключен. Для того, чтобы его включить, нужно будет перейти в BIOS и в зависимости от материнской платы его включить. У меня лично на материнской плате от Gigabyte сразу написано ReBar, и я его включил. На других материнских платах это может быть чисто ген. Там поставить, допустим, Gen 3 либо Gen 4. В общем, нужно будет его обязательно включить. Особенно хорошо бустит FPS на видеокартах RTX 3000 серии. Разница будет ощутима. Если у вас видеокарта от AMD, открываем наш архив. Настройка видеокарты AMD Radeon. Здесь у нас есть картинки с настройками драйвера для вашей видеокарты. Какие функции включить и какие функции отключить. Плюс у меня есть два ролика на канале по настройке AMD Radeon и по настройке Nvidia GeForce. Я там все подробно объяснил, какие параметры нужно включать, для чего мы это делаем, как настроить ваш экранчик и так далее. Если будет интересно, все ссылочки будут в описании. Возвращаемся к нашему архиву, находим приложение MSI Util V3, нажимаем PKM,
запуск от имени администратора. Да. Здесь мы находим нашу видеокарту, ставим галочку на MSI и приоритет выбираем High. И нажимаем Apply. Другие параметры ни в коем случае не меняйте, вы можете сделать только хуже. Дальше просто закрываем. Ну и самое интересное, этот вики реестра. Здесь у нас есть 5 файлов реестра. Перед тем как делать их активацию, я рекомендую сделать бэкап файлов реестра. Как это делать? Читаем здесь, либо гуглим. Первые 2 файла реестра. Это отключает Xbox Game Bar. Если он вам не нужен, отключайте смело. Он кушает порядка 15-20 кадров. Это проверенная инфа, можете загуглить. Плюс мне часто люди писали, что когда ты отключаешь эти 2 параметра, то есть Xbox Game Bar, бустится неплохо FPS. Поэтому мы нажимаем PKM, слияние. DVR2 тоже PKM и слияние. Если вдруг у вас нет слияния, просто нажимаете 2 раза LKM, либо через Enter. То есть запускаете как обычное приложение. Нажимаете да и ОК. Отзывчивая система PKM слияние, сетевой тротлинг PKM слияние и системный приоритет тоже PKM и слияние. Теперь нажимаем поиск, пишем параметры режима игры. Игровой режим мы оставляем включенным. Записи. Все, что здесь есть, все это отключаем. Xbox Game Bar то же самое. Убираем галочку и переходим на главное, конфиденциальность. Опускаемся в самый низ и находим фоновые приложения. Здесь нам нужно отключить обязательно. Это Xbox и Xbox Game Bar. Ну и по желанию можете подключать все эти ненужные приложения, которые вы используете крайне редко, либо вообще не используете. Можете не переживать, они чисто делают нагрузку в фоне. То есть, если вы, допустим, отключите NVIDIA Control панель, то панель управления у вас все равно будет запускаться, просто фоном она не будет работать, чтобы лишний раз не нагружать ваш процессор. Ну и после всех этих настроек залетаем в Rust, и я надеюсь, что у вас получится насладиться высоким и стабильным FPS. Как-то так, до скорых встреч!